Я думаю, что на тот момент, полностью находясь в зависимости от главнокомандующего, он как генерал должен был выполнять распоряжение этого самого главнокомандующего. Общая доктрина на то время Офиса Президента была, что войны не будет, нападения не будет. Мы порешаем вопрос с козаками, переговорами и все это обман. Ну а как выяснилось потом, что Залужный тайно готовился к войне. С одной стороны он говорил о том, что войны не будет, а с другой стороны готовился к войне. И, кстати, Залужный это первый, кто не выполнил приказ главнокомандующего, которого не было. Первые три дня войны не было приказа главнокомандующего стрелять вообще на поражение. Залужный нарушил все правила и начал войну против фашистских захватчиков, я имею в виду путинских, извините за оговорку. Поэтому у Залужного он типичный украинский генерал, который мог себе позволить не выполнять приказы дурные Зеленского, мог вести некую независимую политику. Одна из причин увольнения Залужного как раз вне исполнения воли Зеленского. Зеленский хотел больше крови, Зеленский хотел наступления, Зеленский хотел славы, но все время натыкался на неисполнительность Залужного, который говорил, надо поберечь солдат, надо умереннее быть и не рисковать. Поэтому он был заменен на абсолютно послушного Сырского, и Сырский осуществлял замыслы администрации президента, в том числе вторжение в Курскую область, которую мы сейчас выхаркиваем кровью и еще и буферными зонами на территории Украины. Потому что вторжение в Курскую область сейчас позволяет Российской Федерации требовать буферные зоны на территории Украины.